У вас есть наша нашей студии голова Миколаевской баллодер администрации Вадим Ариков. Вадим Иванович, добрый вечер. Добрый вечер. В субботу 14 марта вы приняли участие в совещании президента Петра Порошенко. Какие основные задачи были поставлены главой государства? Вы знаете, ну задача номер один. Это, конечно же, проведение мобилизации которая очень важна для нашего государства, для безопасности государства и в первую очередь это для тех людей, которые защищают нашу Родину, чтобы они смогли вернуться в свои семьи, отдохнуть, набраться сил, трудоустроиться. Вот и это задача номер один. Поэтому выполнение мобилизационного плана Николаевской области среди южных областей. Мы лидируем среди областей, 11, областей Южного округа военного. Мы на четвертом месте. Довольно-таки неплохие показатели, тем более то, что у нас порядка 11% ⁇ это добровольцы, те люди, которые по собственному желанию сегодня пришли вооруженные силы Украины защищать нашу территорию. Вы знаете, конечно же, поднимались проблемные вопросы мобилизации. Это касается медицинских комиссий, которые, к большому сожалению, где-то проваливают работу. И, если честно, там есть составляющая и коррупционная. И для этого нами также принято ряд решений, для того, чтобы более честно работали, более качественно. Мы на этой неделе буквально проведем совещание с главами комиссий медицинских для того, чтобы еще раз объяснить и утвердительно заявить о позиции нас как власти и их прежде всего как тех людей, которые отвечают за поставку людей и, соответственно, за принятие решения. В мобилизационном плане... Николаевская область, как я уже сказал, на юге Украины одна из лучших. Очень важно сейчас докомплектовать технику, которая необходима вооруженным силам Украины. Часть техники необходимо отремонтировать, что, в принципе, при участии областной администрации, непосредственно при рекомендациях, те предприятия, которые могут сегодня области оказать такую поддержку, они оказывают, за что мы приносим большую благодарность им и от областной администрации, и от Министерства. Обороны Украины, вторая задача, которая э, также очень важна для э, Украины и Николаевской области, это демобилизация. Э, в ближайшее время с э, зоны боевых действий вернутся наши воины, герои, которые защищали нашу родину, которые в вот, период находились под обстрелами боевиков российских. Федерации военных, это порядка 35 тысяч по стране, в Николаевской области в первом этапе демобилизации около 3 тысяч человек. И вот здесь очень важно, чтобы непосредственно власть, непосредственно люди, которые благодарны тем людям, которые выполняли такую поставленную задачу президентом Украины, Верховной Радой Украины. Чтобы они чувствовали поддержку, поэтому нами разрабатывается программа реабилитации, и будет вынесена на ближайшую сессию областного совета змены до программы Турбота областной программы, в котором будут предусмотрены и дополнительное финансирование, вот, не только госпиталей э, воинских, но и дополнительно будут прописаны медикаменты, дополнительно будут прописаны лечения, которые необходимо предоставить нашим воинам э, и их семьям. И э, я уверен, что мы найдем э, средства залышки с бюджета областного. Также будем рекомендовать, и уже сегодня я в телефонном режиме говорил с руководителями районных администраций, мэрами городов, чтобы они также вносили программу, в программу изменения и принимали на уровне районов, сел, поселков, городов такие программы, где находили средства дополнительные из бюджета в помощь нашим демобилизованным воинам. Я хочу сказать, что э, очень важно сегодня, э, чтобы мы были в диалоге практически, не практически, а с каждым э, вернувшимся из зоны боевых действий. Мною сегодня дано поручение работникам социальной сферы, э, чтобы они посетили э, по месту жительства дома, в которых, дома, квартиры, в которых проживают наши э, семьи военных, э, чтобы увидели, э, какая потребность им сегодня необходима. Это все будет обработано и, соответственно, включено в программу. Часть вопросов, которые важные для людей, будут включены в программу областных, районных администраций. Э, ну. Это, это очень важно, и я понимаю, что забота должна быть не только материальная, но и, конечно, э, нашими людьми почет, уважение. Мы должны этих людей встречать э, вместе с жителями области, власть, э, чиновники, которые должны находиться при встречах, вручать грамоты, цветы, потому что это наши действительно защитники отечества, и люди должны э, им быть благодарны к этому готовимся, ждем встречи наших воинов, которые придут в ближайшее время. Владимир Иванович, Николаевская громада никогда не стояла в стороне от помощи и мирному населению, которое находится, которое находится в зоне проведения АТО. А продолжается ли какая-то гуманитарная помощь, будет ли она продолжаться в дальнейшем? Буквально у нас в эту пятницу пройдет совещание с Радой волонтеров областной администрации на которые будут подняты ряд вопросов и приняты решения это и помощь нашим воинским частям которые бойцам которые находятся в зоне боевых действий а также мирным жителям Луганской Донецкой области и в этот же день в пятницу мы будем отправлять гуманитарный груз в количестве 60 тонн в зону боевых действий как для военнослужащих так и для мирного населения это и продукты питания это и фармацевтические средства, и, конечно же, такой груз уже подготовлен. Сегодня формируется карта доставки. Будут груз сопровождать народные депутаты Украины, Тарас Кремень, Александр Жалобецкий и Игорь Бриченко, а также представители администрации представители МЧС Украины и МВД Украины. Поэтому это у нас груз не первый и не последний, я в этом уверен. Вот, работа ведется постоянно, я хочу сказать, что в районах э, достаточно количество людей, предпринимателей, которые сегодня оказывают поддержку и передают э, своих предприятий различные э, продукты, которые производят, вот, которые у нас накапливаются, и мы, соответственно, уже их передаем нашим жителям Украины. Я хочу поговорить на другую тему и хочу вам задать вопрос, касающийся судьбы Николаевского аэропорта. Ситуация, которая сложилась на коммунальном предприятии, патовая, задолженность по заработной плате. Аварийное состояние аэровокзала и также требует ремонта и взлетная полоса. Это далеко не полный топ проблем, которые я сейчас перечислила. Какие же есть пути выхода из кризисной ситуации, которая сложилась на предприятии? Я на прошлой неделе посетил э, наше предприятие, коммунальное, Международный аэропорт Николаев, вместе с э, руководителями управления обл. администрации, с представителем областного совета, вот, а также с народными депутатами Украины. Э, мы увидели, в каком состоянии находятся здания, сооружения аэропорта вы знаете в плачевном и критическом. поэтому сегодня я открыто заявляю, что бюджет области не сможет финансировать и датировать коммунальное предприятие международный аэропорт Николаев в связи с тем, что у нас очень ограничен бюджет и вы знаете что необходимо сегодня ремонтировать детские сады и школы, и многое другое, поэтому э, коммунальное предприятие это хозрасчетное предприятие и оно должно зарабатывать и соответственно выплачивать заработные платы и коммунальные услуги. Вот сегодня это большая проблема на предприятии более 30 миллионов гривен долгов, в том числе и по заработной плате. Это то, что недопустимо, и я борюсь э, с такими предприятиями, которые имеют должность. я работаю с ними, провожу постоянные комиссии для того, чтобы руководители и собственники могли, э, мы им должны помогать, и мы им помогаем, чтобы они гасили долги. Вот. Э, в связи с этим э, рассмотрено ряд предложений по э, выходу из критической ситуации, которая сложилась, в данном предприятии. Первое – это направлено обращение на Кабинет министров Украины совместно с областным советом о передаче данного имущества в государственную собственность. Второе – это передача в аренду сооружений аэропорта с дальнейшим не с профилем с профилем непосредственно, которое сейчас э, в аэропорт имеет, вот, э, аэровокзал, складские помещения, ремонтные базы для того, чтобы инвестор смог, э, но профильный инвестор, который бы смог осуществить э, деятельность. Третье, я обратился к народным депутатам Украины с предложением, чтобы также был поднят вопрос на комитете, транспортном комитете о сертификации данного аэропорта и привлечении инвестиций. Для этого они будут обращаться в посольство, европейские посольства, чтобы также отработать вопросы инвестиций. Спасение может быть одно это профильный инвестор, который занимается авиагрузами и имеет уже наработанные предприятия, которые работают как в Украине, так и за рубежом. Мы сегодня открыты совместно с областным советом готовы к передаче в долгосрочную аренду данного данных сооружений для того, чтобы спасти предприятие для того, чтобы э, аэропорт работал, чтобы наши жители области могли пользоваться данными услугами. Но и, конечно же, это работники, которые будут получать заработные платы и которые смогут э, увеличивать объем работы и соответственно, платить налоги. Потому что в том состоянии, которое находится последние 10 лет аэропорт, такого не должно происходить. А тем более ссылаться на кризис в стране, ссылаться на войну, ну, наверное, это неправильно. Поэтому крайнее решение, это я уже озвучивал в средствах массовой информации, это, конечно же, ликвидация предприятия. Вот, и, но и его заморозка. Но ни в коем случае мы не рассматриваем вопрос, что э, в Николаеве не будет существовать больше э, данного аэропорта. Владимир, вы уже упомянули, что народные депутаты, которые представляют наш регион Верховной Раде участвуют в решении а, проблем как области, так и города. А, совсем недавно вы провели встречу с нардепами. Какие еще важные актуальные вопросы вы обсуждали? Ну, сразу же забегу немножечко наперед. Это, конечно же, транспорт и дороги. Наверное, две такие самые больные темы для нас, для Николаевцев, и для жителей области. Чем могут помочь нам нардепы? Вы знаете, они уже нам помогли. И вы помните, когда было в декабре в январе месяце отключение верное отключение э, э, электроэнергии в николаевской области так вот непосредственно депутаты создали рабочую группу при министерстве энергетики и отработали проблемный вопрос вот поэтому у нас идет полнейшее взаимопонимание и работа э, с группой народных депутатов которые избирались от николаевской области и на данном совещании я обратился к ним за поддержкой в получении бюджетных государственного бюджета средств на субсидии которые будут выделены на города на электротранспорт. И это очень важно, потому что после Министерства финансов вопрос будет рассматриваться в комитете Верховной Рады, в бюджетном комитете Верховной Рады. И вот здесь они уже принимали измены до бюджета 2015 года, где прописаны субсидии в размере 100 миллионов гривен на, област, на города областного значения. У нас город областного значения Николай и у нас, соответственно, есть электротранспорт, это и трамваи, и троллейбусы. Поэтому мы готовы сегодня принимать субвенции в различных размерах для того, чтобы приобрести электротранспорт, который сегодня необходим городу и э, нашим жителям. Это экологический вид транспорта, это экономный вид транспорта. И у нас э, наше профильное коммунальное предприятие довольно-таки э, за последний вот год неплохо развивается. У предприятия есть планы развития как э, троллейбусного, трамвайного парка, так и автобусного парка, о котором мы неоднократно говорили. Конечно же, вопрос, связанный с дорогами, который мной был также поднят, в связи с тем, что дороги не местного значения... Необходимо ремонтировать, и они у нас в ужасном состоянии, в критическом состоянии. Поэтому это было обращение, которое очень важно, чтобы депутаты также подняли данную проблему и было рассмотрено на комитете Верховной Рады, а также в бюджетном комитете. Но сегодня есть приятная новость. На селекторе премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк заявил о том, что из государственного бюджета будут выделено в ближайшее время 1 миллиард гривен на все дороги между городнего украинского значения. Вот в связи с этим мы, соответственно, приступим к ремонту в апреле-в мае месяце наших дорог. Что касается города Николаева, вы видите, ремонт у нас осуществляется. Мы совместно с коммунальным предприятиям городским определили по ремонту двух мостов, что очень также необходимо, потому что мосты, мосты в очень плохом состоянии, и город Николаев взял на себя обязательство их отремонтировать. Соответственно, после распределения государственных субвенций будут направлены в погашение долги, долгов в городу. Вадим Иванович, хочу задать вам вопрос, адресованный нашим телезрителям. Он представился с Сергеем, и его интересует вопрос реализации проекта строительства славно известного Японского моста. Он уверен, что в районе села Огурьевка самое узкое место через реку Южный Бук, и предлагает построить в этом месте новый мост. Есть ли в планах продолжить реализацию данного проекта, и ведутся ли сейчас какие-либо переговоры с инвесторами? Данный проект не заморожен. И неоднократно поднимался вопрос в кабинете министров Украины по дальнейшей его реализации. Переговоры, конечно же, проходят на государственном уровне Министерства инфраструктуры, Министерства финансов, Министерства экономики. И я думаю, что в этом году, может быть, в следующем году мы услышим обратно о намерениях строительстве и проектировании данного объекта. Но нам необходимо сегодня завершить такие важные объекты, как стадион в городе Николаеве, который был начат и недостроен в 2012 году. Нам необходимо отремонтировать много школ и детских садов, а также построить новые учреждения медицинские вот, но в то же время я понимаю ответственность и стратегическую важность данного объекта и кабинет министров сегодня об этой проблеме знает и это логистически очень важно тем более с проблемой аннексирования крыма российской федерацией которая я уверен все равно вернется и крым Будет он и есть украинский, и будет нашей территорией. Вот, поэтому данная работа ведется постоянно, она не прекращалась, и это проект будущего, который просто необходим Николаевской области и в целом Украине. Будем надеяться, Я, что все проекты реализуются. Да, вы знаете, очень важно сегодня. Николаевской области и другим областям. Это оборона, это вот безопасность. И мы буквально в среду проведем Совет э, обороны Николаевской области, на которой будут рассмотрены очень важные вопросы от мобилизации, демобилизации до строительства фортификационных сооружений э, в Луганской, Донецкой области, Херсонской, Одесской области, а также и в Николаевской области. И это тоже очень важные вопросы, которые э, касаются каждодневной работы. А также мы доведем до 100% это готовность наших сооружений и укрытий, которые, к большому сожалению, на протяжении 20 лет э, не ремонтировались, не реконструировались, а разрушались и продавались. Мы это сделаем для того, чтобы защитить наших граждан, жителей Украины и Николаевской области. Это основная задача, которую ставит перед нами президент Украины и контролирует, э, поверьте, вот, э, каждую областную администрацию и каждого губернатора. И я понимаю, сегодня ответственность, которая лежит на главах районных администраций, на депутатов, которые принимают довольно-таки важные решения, это и признание Российской Федерации страной агрессором, это и бюджет, это и выделение дополнительных средств, как на такие программы, вот, связанные с АТО, с ремонтами. вот, наших учреждений. Поэтому мы будем делать все для того, чтобы те реформы, о которых заявляет правительство и президент, действительно шли на пользу жителям Украины. Владимир Иванович, я благодарю вас за эфир. Я благодарю за то, что вы ответили на все мои вопросы. А нашим телеглядачам я хочу еще раз нагадать гостем нашей студии был глава облдер администрации Вадим Мариков. На все добре. Thank you.